Друзья, всем привет! Показываю вам еще один участок. Можете рассмотреть его к приобретению. Вот с таким домиком. Тоже цена в районе 1,5 миллиона. Мы находимся в Мамеды-Иль-Шили. Вот посмотрите, какой вид также открывается с этого участка. На участке стоит дом одноэтажный. Тоже дальше сделано несколько опорных стен. Вот рассмотрите его для приобретения как вариант дачи или для постоянного проживания. Здесь есть свет, газа нет. И вот такой вид открывается на море. Все, друзья, пока-пока.